На конкурс дети читают стихи, казанкова Дарья. Трамвай идет на фронт. Холодный, цвета стали, суровый горизонт. Трамвай идет к заставе, трамвай идет на фронт. Фанера вместо стекол, и это ничего. И граждане потоком вливаются в него. Немолодой рабочий, он едет на завод, который дни и ночи оружие кует. Старушку убаюкал ритмичный шум колес. Она танкисту-внуку достала папирос. Беседуя с сестрой и полковым врачом, дружинницы, их трое, сидят плечу плечом. У пояса граната, у пояса наган. Высокий, бородатый, похоже партизан. Пришел помыться в баньке, побыть семьей своей. Принес сынишке Саньке немецкий шлем-трофей. И снова в путь дорогу, в дремучие леса, выслеживать берлогу жестокого врага. Огнем своей винтовки вести фашистам счет. Мелькают остановки, трамвай на фронт идет. Везут домохозяйки, нещедрый свой паек. Грудной ребенок в байке откинут уголок. Глядит, ему все ново. Гляди, не забывай, крещение боевого. На фронт идет трамвай.